Компания Dynastia представляет турецкий бренд Galaxy. Настенные часы модель D600-4. Часы выполнены в форме механического будильника. Максимальный размер часов 55 сантиметров. Корпус часов выполнен из пластика. Цвет часов черный, патинированный медью. Часы полностью примыкают к стене. Глубина часов 13,5 сантиметров. Размер циферблата 33 сантиметра. Стрелки часов защищены минеральным стеклом. Визиры римские. Циферблат молочного цвета. Часы оснащены надежным кварцевым механизмом iPass. Бесшумный и плавный ход секундной стрелки. Работают от одной пальчиковой батарейки.